Понимаешь, ну он не сразу уж там на 20 килограмм, он, и он качается, пока он растет за год, и он форму набирает, и он, прикинь, там, ну, если блядь, там, 50, килограмм. да, ну, там, он 150, 200, и он его поднимает. Ну, раньше в Греции атлеты же, 500 А? 500 как минимум должен быть. Не, ну, это, ебать, бы, бычара, блядь. 500 килограмм атлеты? Где-то такого. Да это... не, не атлеты. Ну, а. это не то что, что на спину взял и поднял. Ты, я могу, к примеру, ли ты там можешь машину взять там свою и подкинуть. То, что, что если бы стояла сейчас твоя машина здесь, я тебе за курицу что ты с огарьком сел и волк, вот так вот так поднял и скинул бы да, Такую натуре, блядь. Давай, я говорю, есть они там парочка. Я говорю, ну подруга, не загрязны, ты-то по-любому понравишься. Я говорю, а вот. Ну, я говорю, супруга не видел, Юрку еще, и понравится. Нет, я Говорю, Ну не он, по-любому нравится уже. Я говорю, все-таки ну. Да? Ну юрок по-любому, он уже в коже. Юрок уже знает, юрок в коже. Паспорт и... Сейчас, сейчас, подожди. За 800 миллионов долларов, ебать. Будешь тоже. А я тебя только Цезарем, будешь зато Цезарем тоже ходить. 800 лямов дай мне. Я тебя не знаю, блядь. Он Юрик. Кричит, говорит, блядь, отсосёт, а ебать, там, лэк сделает, там, за миллион долларов. А, ну, а... а, а, восемь... а базар был, базар был. <сёкзак> Я тебе свой паспорт отдам, тебе. Как знаешь, маски шоу показывают раньше. Раз, родину. вот такой хуя курилы вырезал. Такой. На, род, да, продал. Видел? Видел? Продал. А там кто? А там родина не продается, А твои, я Юрику. Да что ж вы мне, блядь, А я ж Юрику залюбку. Я а, Юрику залюбку рассказывал. Да кого? Да. А, да, да, да. Говорю, блядь, он такой, да ну нахуй, за 14 тысяч евро я бы не лыла". Я говорю, да хуй, мне не выда". А, ща, а, за миллион... Ну ты видел, он со мной спал, ебать. Я, я, -то, с спал, а ночевал, я с тобой не спал, а ночевал, блядь. Посанулся там на школу и все, не спал, блядь. Человек говорит, что ты уже спал. Не, ну а что сделать? Ты молодец, ты, блядь, завалился <laughs> и спишь. А я, ну, привык вот так, раз руку такой, раз на, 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 на жопу. И потом сперва. ножку дай Не, я на, жопу положил потом, ну, помнишь, что с Юриком? Не, ну, правда, раз нет, на талию. А талия, короче, получается, куда талия, там, куда На мой дяд. И я такой тоже, всю ночь промучился, думаю, да что ж такое? привык там Маринку, раз там, а так пододвинул к себе, там, блядь, уперлся. Я знаю. Гена пиздеть не будет. Так что вот, смотрится. Вот а... Отдельный стакан. Да вот что ж такое, блядь? Что ж тут такие, блядь, и, да. Вот правда, поменять пол просто. Ну или попробовать. Это просто. ты лучше к тому, блядь, таджику подойди, к которому сегодня делать. Не, ну может поменять, кто так хочет. Не, ну попробовать надо, может, по пацанячьи вот так. Ну не в кайф ему пацаном будет. вот где Кто хочет? -то. Кто -то кто -то хочет. Да какая хуйня? Ну а что да тут такое? Да, тут это тут люди, люди меняют, меняют да, просто. Тоже, да, ну, не, ну не, ну куда у меня волоса у меня растут? Блядь, не, блядь, не, ну как блядь, я могу ебать? У меня бритвы не даже нет. Мне машина а придется. Какой? Станок? Ну, не знаю, он станок, они ж курицу силе мою, блядь охуеть надо. Два, блядь, собрались, блядь. Один грузин, один украин, блядь, которых, блядь, вообще, блядь, Россия не признает, блядь. И нас, блядь, после в Риву, блядь. Качек, одно слово. Ага. Еще из фамилии Пожук. Пожу. По Это у тебя фамилия Пожусис? Да? Я ж под твою фамилию всегда захожу. Пожусис даже не знаю, как И грузина меня И это Артома, а, Жмина Тома. Хуй знает, как я. Между ебаных вот так проскакиваешь, блядь. А этот а, меня, блядь, снимает, будет, блядь, показывает. А это там, же русский, Да какой русский, блядь. Он чисто славянин сидит, ебать. Вот смотри, ну, ну это загорело. Белая, блядь, как кожа, голубые глаза, светлые волосы, блядь чистокровка, первая группа крови. Что еще надо вам? Ну, да какая разница, Луценко Прокопенко, какая разница? Да у него вот А что показать? А это что? Ну вот он, блядь, хуй. Захотел и подстригся. Да потому что когда я да. подстригусь да. нормально, да. блядь, да. парикмахерцы, да. скажи мне. Ну когда? Ну Потому я, что я парикмахер, парикмахер нахуй Потому я. Потому что я парикмахер, и нахуй я кому нужен, блядь. По У Матурман, слышал песню? Я парикмахер, и нахуй. Я обычный парикмахер, Махер. никому не им нужен, нахер. Нахер, да, вот и все. <реклама> теплоход, короче, хуяк теплоход, теплоход. На да, вроде, блядь, теплоход. На, на вроде, блядь, там этого, Титаника, вы терпите а, крушения На остров тепло, попадает человек 40. Ну там 40, 30, блядь, ну пусть 30. Ну и все такие, да, такие раз это, хочу ну, пожрать. Но ну, те такие, блин, ну, раз там, то краба в рыбы что-то, ну, нахаваны там после банкета вечером. Ну, проходит день, неделя, жрать нечего, но они такие, давайте, я говорю, ну а что жрать, нету ничего, голые камни там, это, давайте бумажки, вот, как толпой сидим, выпишем, и ну, на кого попадет, этот листов, как сейчас, <соц> как сейчас сделаем. Ну, там на пацану там с республики там по, по, 10, по 10 листов надо написать. Ну они такие раз ну, салфетки сразу отдать, да. Ну и такие раз вы пишете раз, мисс, короче, мира, ебать, попадается. Ну тут такие все, говорят, ебать, ну хоть ты и мисс и Мира, ебать, красивая, молодая. Ну хуй отделать. Ну раз ее прикинь. Ее взяли, замочили, кровь спустили. Потому что ну, воды даже нету, не было. А кровь, блядь, смешали с этой, блядь. С морской водой, короче, как томат получился соус. Мясо Долго еще собираете и все. Я. Потом два, три, короче. Да пиво добьем, пойдем. Потом раз, арабский там шейх. Арабский шейх, ебать, попадает ему бумажка. Ну опять его, блядь, завалили, мясо там затушили, блядь, кровь, блядь, с, морской хуйней помешали с водой, вроде как томатный сок, блядь. Ну, дня три рахует, опять же, ну раз русскому там выходит, ебать, россияне, ну. Ну он такой, ебать. Ну все, говорит, ну вот ты, говорит, завод держишь, блядь, олигарх там у себя, там, рублевка, хуелка, ну, тоже хуля сделать, давай, короче, да подождите, пацаны, он достает с этого телефон, пацаны, слышите это, Короче, в таком-то это вот я живу, в квадрате, надо приехать, короче, да, давайте там самолет, ну, на, там поместиться нельзя, там вертолет пожрать, там похуять, короче, привезите нам. Ну все дела. Ну все, через, короче, через через полтора, короче, ну, ребята, извините, через полтора часа халок будет, ну все же на него смотрят такие, такие, да ты охуел, ебать. Да мы что тут людей жрали, каннибалами были. А ты, у тебя кажется, блядь, есть там, блядь, радио, телефон, там сотовый там, блядь. И ты молчал. Да я хуй его знать, я думал, это все в круиз ходит, блядь. Развлекатели в круиз, блядь, да? Представляешь, демон, да? Ну думал, заебись, мясо пожрал там. Ну езжайте за мясо. И вылез самый охуительный такой, ну ладно, пацаны, что там, ну я полежу, ладно, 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 ладно. И все. Нет, да я с ней первый пошел. Ну ты, а я со второй. И он как со второй попробовал, такой, знаешь, помнишь, лег с ней и лежит, блядь, такой. Да ладно, пусть я поговорю, блядь, да хуля с ней базарит, блядь. Тут хуй стоит, как шоколадный, блядь, батончик, блядь.